Всем привет, ребята! Сегодня буду играть Murder Mystery 2 поддельная. Кстати, с вами Вертик с милым значком кофе. И буду вам рассказывать, как же набрать свою первую аудиторию. Кстати, спасибо вам за подписчиков и за понимание. Извините, что будут какие-то разговоры на заднем фоне, музыки, мультиков и так далее. Лица не смогла убрать. Итак, первый раунд я невинный, и наша сейчас с вами задача забрать очень много кристалликов. Ну и так, первый. Постарайтесь, чтобы на вашем видео не было каких-то очень и очень звуков каких-то резких, очень много каких-то, звуков и все такое, потому что тогда это не будет нравиться вашей аудитории. Также, конечно же, какое-то там зависание, все такое, очень много разговоров и нету монтировки. Например, у вас должна быть... Илья, помолчи. Например, у вас должна быть какая-то очень маленькая монтировка. Например, вы хотя бы вставили маленький звук или что-то типа такого. Так, я сейчас хочу одеть это оружие. Я купила оружие. Интересно, у меня есть 30 баксов. И, ребята, я хочу купить себе наряд. Так, началось. Что такое? А почему начало у меня все загружаться? Извините, простите. Вау, что такое скин? Что такое скин? Все, пока что это все. Ну ладно, давайте что-нибудь еще купим. Мне осталось только 11, поэтому покупаем. Поэтому ничего не покупаю, потому что мне ничего не нравится. Что? Ну, блин, я опять невинная. Ну, что такое? Спасибо. Ах, что летучее крыло. Так, ты еще со мной? Да, я так. Так, короче. Угу, так. Ой, что такое? Видимо, у меня появилась эта эмоция. Так. Так, тут зависть. Так, начнем. Итак, дальше то, что я вам скажу. Начните смотреть всякие ролики про монтировки, снимайте контент, который нравится вашим подписчикам, и собирайте первые комментарии и лайки. Также, если вы хотите завести эфир, то первый ваш эфир, как у меня, будет на 1 минуту 52, а может даже меньше. Также постарайтесь смонтировать очень круто и классно. Ну, не прям, что на каждом моменте будет эффект, переход и так далее. Начнем дальше. Неумение играть, орание на фоне родителей и так далее. Если у вас получилось, что там на вас наорали родители, сказали сделать уроки, то лучше вырежите этот момент, если вы дальше продолжите играть. Нет, тут еще девочка бегает. Ну и в лучшем случае, я не знаю. Ну и в лучшем случае, вы, конечно же, перезаснимите видео и так далее. Ну и так, как сейчас закончится раунд, я уже хочу быстрее перейти свой скин. И так далее. На вашем фоне должен быть нормальный скин с каким-то запоминающим моментом. Например, у меня красивая
жабка, у которой выкладывают глазики. Также неважно, кем вы будете, доном или не доном. Скажу получше, донатер или не донатер. Отбирай. И убивай меня. Вот так. Также попробуйте быть каким-нибудь, попробуйте побеждать на ваших фонах. Также попробуйте описание видео и определитесь. Вы, например, на видео вы будете там снимать гачу, и также определить, что вы будете снимать: Roblox, Minecraft или что-нибудь другое, или ваши влоги. Но именно в этом видео я рассказываю про то, что про Roblox, как же будете вы снимать. Можно снимать Tower 3008. 3008 очень залетает, как я вам скажу. 3008 очень нравится разным людям. Я не знаю почему, но как-то им залетает, им нравится и все такое. Еще я вас попрошу говорить, не постоянно, но иногда говорить: пожалуйста, подпишитесь на канал, не выпрашивать подписку, просто говорить. Орать лучше на своих подписчиков не надо. Также, если вы добиваете какую-нибудь какое-то количество подписчиков, просите своих подписчиков добить то, что вы хотите. Например, у меня это получилось не сразу. Я очень долго хотела 100 подписчиков, потому что 100 подписчиков это просто моя мечта, я не знаю, что это. Это самое лучшее. Также лучше, чтобы на фоне, например, если вы играете со своей подругой, то, пожалуйста, попросите ее, чтобы у нее был звук на ее планшете, телефоне, на котором она устройство играет, не очень громкий, чтобы это не перебивало видео. Например, сейчас, извините, я скажу своей сестре: Василиса, сделай, пожалуйста, потише. Василиса, сделай потише. Так. Кстати, извините, что на этом видео я постоянно говорю всем выключить звук. Потому что это реально очень сильно бесит. Вот так. Так, и также, если вы ходите в каком-то определенном скине, который вам вообще не нравится, то скажите своим подписчикам очень быстро, что вы хотите поменять скин, чтобы ваши подписчики узнавали вас. И также, если какой-то подписчик хочет снять своим видео, то показывайте каждый раз свой ник и принимайте заявки, ведь это может быть ваш подписчик, который кинул вам заявку. Ну, я думаю, все, мы можем продолжать играть Murder Mystery 2. Я думаю, то, что я все сказала. И также, если вы говорите, что на канале будет только 3008, постарайтесь снимать только 3008. И постарайтесь, чтобы ваши видео выходили очень часто. Чтобы ваши подписчики не скучнели. Также, если вы будете говорить: пожалуйста, подпишитесь на канал, то скорее всего, они подпишутся. Я, кстати, убийца. Или это кто? Я Шер, но не вот. Классно. Также постарайтесь не быть джампером и все такое в игре, потому что это очень сильно мешает. Убийца мешает это очень сильно, ну и так далее, другому человеку. Я вот так вот. Ильяша. Я услышала. Убивай тогда всех, Это ты? Юля, это я. Так, дальше. Не будьте там, например, если вы будете писать чат, то не надо писать
это надо писать очень долго. Если что, на фоне там напишите, что вы пишете, или включите какую-нибудь расслабляющую музыку, пока вы играете, без слов для подписчиков. Но, если честно, мне лучше нравится смотреть какие-то видео людей с их говорением, потому что речь очень мне нравится людей, даже если человек заикается. Дальше. Если вы что-нибудь пишете в чат, то еще очень сильно попрошу не писать на фоне слово, которое вы уже пишете, и оно очень понятное. Потому что это тоже очень бесит. Вот так. Также, если вы хотите убить кого-то в этой игре, то не очень часто доставайте вот этот свой нож, потому что это будет бесить всю аудиторию, если вы будете ходить вечно с ножом. Также, если что-нибудь будете писать на фоне на видео, это будет очень сильно. Тем более, если это видео будет очень мало длиться. Вот так вот. Также не будьте джамперами. Какая-то девочка на фоне, она просто джамперила, что это очень сильно мешает убивать вас. Юль, один или что? Нет, там девочка. Эта девочка мешалась убить ее, очень сильно мешалась, поэтому я решила в нее пострелять ножами. Что она уже, если честно, достала, очень сильно достала. Она меня очень сильно выбесила на этом видео, и я решила ей что-нибудь написать. Извините, если неправильно написала, потому что я не знаю, как пишется это слово. Если написала правильно, спэс. Если она английская, то, excuse me, я не знаю, как это на английском. И, наверное, скорее всего, этого слова нет вообще на английском. Так, я на каком же уровне? А где я вообще? Я на 6-м. СПС. Также, если вы будете на видео говорить, типа, я купил себе новую обновочку, завидуйте. Потому что это не очень нравится людям, как вы хвастаетесь своими доходами, а люди этого даже не могут получить. Также, если вы, типа, на фоне вот этот, на фоне ругаются родители. Это очень сильно бесит, если на фоне ругаются родители. Сейчас скажу. Так, я шериф один раз, убийца здесь, сравнение 0. Так, я невинная. То есть ссоры родителей, так далее. Это очень сильно бесит, когда там, например, на этом видео я очень сильно извиняюсь за посторонние звуки, потому что в моей комнате, точнее в нашей комнате живут мои брат и сестра, которые очень много разговаривают. Пожалуйста, потише. Также, пожалуйста, не охраняйте вот так вот пест. Это очень сильно бесит. Ведь для этого и есть игра, чтобы забирать у вас пест и убивать вас. Точнее, игроков. В этом видео я просто забрала у девочки пест, потому что она неправильно это делала. То, что она вообще... то, что она не прыгает и не джамперит, это мне очень нравится. Но то, что она так вот делает, она меня, кстати, убила. То, что она вот так вот делает, то, что она охраняла пес, мне это не очень понравилось. Вот так. Надеюсь, эта девочка больше не будет охранять пест.
Так, давайте за ней проследим. Эта девочка, к счастью, сейчас не охраняет. Кстати, если вы будете играть в одной игре со мной, то вы можете получить от меня классный заявку, точнее, в друзья. Классную заявочку в друзья. Вот что. Чё, как? У меня уже этих 3 просто. В смысле, чё, как? Прыгать от тебя, спастись. Понятно. Она мне пишет прыгать от тебя, спастись. Понятно. Понятно. Сейчас напишу понятно. Понятно. Вот так. Кстати, то, что я вам расскажу, мне кажется, я больше ничего не могу рассказать. Поэтому я буду с вами прощаться. Всем пока. И с вами была Вертикс по-русски с милым значком кофе. Я вас люблю.